В общем, скажу тебе, что я загадал, Джо. По-моему, хуже от этого не будет. Вообще ни черта не будет. Выкладывай, Вилли. Я хочу жить лучше, чем сейчас. Хочу видеть свою семью чаще, чем раз в год. И с этого дня хочу, чтобы в любой момент у меня был мой кусок пирога. Ты понимаешь? Еще как.